экран какой? Не знаю. А он не заведется. А, если да. Вот. Не, нормально. По-моему, нет. Как будто бы не такие, да? Как будто она бьется. Звук, вот знаешь, как у меня в девятке, когда она работала. Какой звук держит? Ну, как будто еще то есть, то нет его, да? По времени. А тут цепи тут нету? Вот слышал, как сверху, смотри, слушаешь, но вообще практически не слушно. С этой стороны послушай, тоже есть. С какой стороны отдает? Больше с этой, да? Да.